валится? Да. Это у нее привычка такая, она уже на почте валилась. Миша, да. Помоги, она тяжелая. Не надо. Оставьте меня, не трогайте меня. Я не пьяна. Я отравлена. Известно, что водка яд, и вы, Виктор Михайлович, вы. Вы отравили меня ядом. Надеюсь, что все обойдется без скорой помощи. Я вас провожу. Не надо. Я дойду своим ходом. Опять валится. Что вы? Ну вот что. Я вам сейчас петь буду. Песенку детскую. Нет. Я ее племянником своим пою. Я люблю из пластилина, пластилин нежнее, чем глина. Я люблю из пластилина кукол, клоунов, собак. Если кукла выйдет плохо, назову ее дуреха. Если клоун выйдет плохо, назову его дурак. Подошли ко мне два брата, подошли и говорят: разве кукла виновата, разве клоун виноват? Ты их лепишь грубовато, ты их любишь маловато, ты сама и виновата, никто не виноват. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ой, что ж это голова-то как кружится? Я леплю из пластилина, а сама вздыхаю тяжко. Я леплю из пластилина, приговариваю так: если кукла выйдет плохо, назову ее бедняжка. Если клоун выйдет плохо, назову его бедняк. Ну, вот и все. Виктор Михайлович, что будем делать, а?